Поздравления прими, замоталась, извини. С днем рождения, друг мой, вселенная тебя благослови. Пусть радует ласковый прибой, жизнь наполняет счастьем пусть, дарует радость и любовь, и навсегда уходит грусть. Жизнь радует вновь и вновь. Анжела, с днем рождения! Посылаю тебе огромный привет в Италию! Слушай прибой, смотри свое море, присылай мне его чаще. Я всегда рада твоим сообщениям и твоей позитивной энергии. Всех-всех благ тебе, Анжела!